Естественные домашние средства для храпа и. Храп является очень распространенной проблемой. Храп происходит, когда расслабленные структуры в горле вибрировать и начинают шуметь. Часто это считается расстройство сна, и тяжелый храп может иметь серьезные медицинские и социальные последствия. Итак, если вы имеете привычку храп, вы должны принять необходимые меры для борьбы с проблемой. Помните, что каждый нуждается в их покое, и ваша ночь с храпом просто не может быть столь же спокойным и мирным. Многочисленные продукты доступны для лечения храпа, назначение большинство из них имеют неимущие доказали свою эффективность. Там нет никакого чудо-лекарства от храпа. Некоторый образ жизни Цельфорикс и легкие домашние средства может быть большая помощь в управлении его. Мята. Противовоспалительное свойство в мяты помогает уменьшить набухание мембран в слизистой оболочке горла и носа, способствуя тем самым легкое и плавное дыхание. Мята-средства работают хорошо для временного храпа из-за аллергии, холодный или сухой воздух. Добавьте 1 или 2 капли масла мяты на стакан воды. Полоскание с ним перед сном. Квасить не глотать это решение. Делайте это ежедневно, вы получите до желаемого результата. Если сухой воздух и заторы вызывают ваш храп, добавьте несколько капель масла перечной мяты. Вы можете использовать ауси эвкалиптовое масло, имеет смочить около 30 минут, прежде чем лечь в постели и включите его. Запустите увлажнитель воздуха в течение ночи. Это поможет открыть дыхательные пути, так что вы не храпят. В ауси можете оплатить рубль немного мятное масло в нижней части каждой стороны носа перед сном. Оливковое масло. Будучи сильным противовоспалительным средством, оливковое масло облегчает ткани на всем протяжении дыхательных путей, уменьшая отек, чтобы обеспечить четкий путь для воздуха. Он может ауси уменьшить болезненность. Используйте это средство правовой защиты ауси регулярно, чтобы уменьшить вибрацию в горле и избавиться от храпа. Возьмите 2 или 3 глотка оливкового масла перед сном ежедневно. Объедините 1/2 чайной ложки каждой из оливкового масла и меда. Употребляйте ежедневно перед сном. Пар. Заложенность носа является одной из основных причин храпа. Одним из лучших решений для уменьшения заторов является вдыхать пар. Для получения горячей кипящей воды в широком шаре. Добавьте 3 или 4 капли эфирного масла эвкалипта или чайного дерева эфирное масло. Держите полотенце над головой и вдыхать пар глубоко через нос в течение 10 минут. Следуйте этим средствам защиты ежедневно перед сном, до вашего затора и очищает. Топленое масло. Топленое масло, топленое также известен как, имеет некоторые лечебные свойства, которые могут помочь открыть заблокированные носовые проходы. Это, в свою очередь, поможет храпеть меньше и лучше спать. Слегка подогрейте небольшое количество масла в чаларифе от микроволновой печи. Используйте капельницу, поставить 2 или 3 капли теплое топленое масло в каждую ноздрю. Делайте это ежедневно перед сном и просыпаться снова после следующего утра. Кардамон. Кардамон отхаркивающий и противозастойное, что делает его эффективным для открывая заблокированные носовые проходы. Свободный проход для воздуха приведет к уменьшению храпа. Добавьте половину чайной ложки кардамона порошка в стакане теплой воды. Пить его за 30 минут перед сном. Делайте это ежедневно, чтобы постепенно уменьшить ваш храп. Куркума. Будучи мощным антисептиком и антибиотиком агент, куркума может помочь лечить воспаление и уменьшить тяжелый храп. Куркума долженствования использоваться с молоком для лечения храпа. Этот напиток поможет вам свободно дышать во время сна и увеличить вашу иммунную систему ауси. Добавьте 2 чайные ложки порошка куркумы на стакан теплого молока. Пить его за 30 минут перед сном. Делайте это ежедневно. Крапива. Если вы храпят только в определенное время года, это может быть из-за своего рода сезонной аллергии, создающего носовые проходы, чтобы получить воспаление. Этот вид временного храпа можно лечить с помощью крапивы, которая имеет противовоспалительное, а также антигистаминными свойствами. Добавьте 1 столовую ложку сухих листьев крапивы на 1 чашку кипящей воды. Разрешите его погружаться в течение 5 минут, а затем процедите. Пить чай теплым перед сном.
Употребление 2 до 3 чашек крапивы листьев чая ежедневно в течение сезона аллергии может предотвратить профилактики храпа. Чеснок помогает уменьшить выделение слизи, наращивание в носовые проходы, а также воспаление в дыхательной системе. Итак, если вы храпите из-за пазухи закупорки, чеснок может дать вам и облегчение. Чью 1 к 2 сырым зубчиков чеснока и выпить стакан воды. Делайте это ежедневно, желательно перед сном, чтобы насладиться крепким сном и уменьшить храп. Также используйте чеснок во время приготовления пищи, ужин и съесть пищу, пока он горячий. Мед. Еще один вариант для тех, кто храпит: мед. Из коммуникационных технологий противовоспалительными свойствами, мед может уменьшить отек вокруг области горла, которые могут препятствовать дыхательные пути. Кроме того, мед смазывает горло и предотвращает храп, вибрации от встречающейся. Смешайте 1 столовую ложку меда в стакане теплой воды и пейте его перед сном. Делайте это ежедневно. Кроме того, вы можете использовать мед, чтобы подсластить травяной чай, который вам нравится, чтобы пить после ужина. Ромашка. Ромашковые хорошо известные противовоспалительные эффекты, которые могут помочь избавиться от храпа. Он имеет АУСИС нервно- и мышечный релаксант, что может облегчить напряженные мышцы и нервы вокруг горла и поможет вам лучше спать. Добавьте 1 столовую ложку цветков ромашки, или 1 чайный пакетик ромашки, на 1 чашку воды. Кипятите это в течение примерно 15 минут. Процедить и добавить 1 чайную ложку меда. Пейте теплый чай перед сном. Если вы лишний вес, похудеть. Люди, которые имеют избыточный вес, имеют дополнительные ткани в горле, которые контрибуют к храпу. Сон на вашей стороне, а не спины. Когда вы спите на спине, ваш язык и мягкого неба упереться задней части горла, блокируя дыхательные пути и в результате и в храп. Поднимите голову вашей постели около 4 дюймов или использовать дополнительные подушки для предотвращения тканей в горле от падения в ваши воздушные каналы. Используйте носовые полоски, чтобы помочь вам дышать легко, как вы спите. Избегайте употребления алкогольных напитков, по крайней мере за 2 часа до отхода ко сну. Алкоголь может подавлять вашу центральную нервную систему, вызывая храп. Попробуйте петь перед сном. Пение помогает улучшить контроль мышц мягкого неба и верхней части горла. Закройте или сократит курение, как это может раздражать слизистую оболочку полости носа и горла, а также отек причинения в конечном счете храп. Путем включения тезиса профилактическом меры по УТАНу этого средства выше, вы будете чтобы уменьшить или устранить храп и получить хороший сон ночью.